Топ-3 совета каждому мотоциклисту, и новичку, и опытному в начале сезона. Первое. Кайфовать от мотика. Не то, что относиться безрассудно, а наоборот, относиться к этому так, чтобы он тебе доставлял удовольствие. Вообще не важно, какой это мотоцикл. Второе. Ездить в своем темпе. Если рядом кто-то едет быстрее, пусть. Иначе он повернет, а ты не повернешь. Если вокруг тебя компания, которая пуляет как сумасшедший относительно твоих скоростей, самый лучший способ поменять компанию. Не пытаться там на 696 Ducati Monster гоняться со стритфайтерами. Третий совет очень сложный: не перегореть. Чтобы мотоцикл вас не начал напрягать.